19 октября журналисты газеты «Наше время» побывали на новоселье у наших давних друзей Ростовской региональной общественной организации семей, воспитывающих детей-инвалидов и детей-сирот «Ветер перемен». С 2012 года идет этот процесс. Мы искали дом, и в 2017 году мы стали официально юридическое лицо «Ветер перемен». Был у нас председатель Гордеева Светлана Леонидовна, наша память всегда о ней. На данный момент у нас председатель Терзиева Ольга Витальевна. Спасибо ей большое за то, что она несет эту ответственность за нас. Вот она, Терзиева Ольга Витальевна, да. И вот когда Оля стала у нас председателем, мы решили, что все-таки мы должны добиться хорошего помещения. За что мы можем сказать большое спасибо главе нашего города Нейрохиной Зинаиде Васильевне. Она выслушала наши проблемы, помогла нам. Нам выделили помещение на Лелюшенко 15, 139 квадратов. Организация ведет много больших проектов, масштабных. Помимо того, мы проводим мастер-классы для детей. Помимо того, мы проводим психологическую поддержку для мам. У нас есть психолог, с которым мы работаем. Во-вторых, у нас программа 18+, в разработке. Мы здесь собираемся ее проводить. Также плюс 18 программа, это тоже для детей. Во-вторых, мамы собираются здесь танцевальный кружок открывать, спортивный кружок собирается быть. То есть мы знакомимся здесь с волонтерами, которые рядом. То есть работа будет направлена не только на детей, но и на молодых инвалидов. У нас есть также волонтеры наших партнеров храма Дмитрия Ростовца. Стецкова также помогает со своим волонтерским отрядом. 20-й лицей всегда помогает на Новый год. Волонтеры ДГТУ нам помогают. Сразу скажем спасибо Кожуховой Елене Николаевне, Шуваловой Елене Николаевне за многолетнюю дружбу, поддержку и помощь. В газете «Наше время» это особые наши партнеры, которые верны своему слову о том, что они нам будут помогать. Низкий поклон Вере Николаевне. Также огромное спасибо нашим партнерам, меценатам, компании «Тривинс», Щукиным Дмитрию и Юлии. Давние наши друзья и партнеры ЦСОН Первомайского района. Спасибо огромное Людмиле Николаевне Мекиной за то, что столько лет, с 2012 года она нам помогала. Теперь она пришла посмотреть. Очень рада тому, что у нас есть помещение. Готовилась к встрече и вспоминала, знаете кого? Свету Гордееву. Потому что первые письма о том, что Ветру перемен нужен дом, мы писали с ней вместе. Я помогала ей писать эти письма, и мы мечтали об этом. Мечты материальные, все сбылось. И Света там она видит, точно. А еще знаете, что я вспомнила, как мы с вами наш первый проект делали совместно в коридоре нашей редакции. Мы встречались с кошками-крошками. 10 лет прошло. И как замечательно, что вот газета ведет эту летопись. И я думаю, что вот летопись этого дома, она будет продолжена. И никуда он не денется от нас. Это наш дом.